Константин Симонов. За 5 минут под снегом талым шинель запорошилась вся. Он на земле лежит, усталым, движением руку занося. Он мертв, его никто не знает, но мы еще на полпути. И слава мертвых окрыляет тех, кто вперед решил идти. В нас есть суровая свобода. На слезы обрекая мать, бессмертие своего народа своею смертью покупать.